Да, я вам скажу, что победа очень сложно нам сегодня далась. Вот, мы как бы, готовились к этому матчу и в -то, представляли степень э, мастерства команды соперника, поэтому готовились к тяжелой игре, моделировали чуть-чуть. Ну, как реализовали, я вам скажу, что некоторые фрагменты понравились, некоторые, к сожалению, в особенности касаются первого тайма, когда мы середина первого тайма и концовка первого тайма. Мы очень безобразно сыграли, это касается в первую очередь выхода из обороны в атаку. То, что мы хотели видеть, чтобы вертикальная передача на нападающего, оттуда из глубины высотки врывались. У нас это, к сожалению, не реализовалось. Второй тайм, начало тоже долго пока, в общем-то, наверное, с раздевалки выходили, а потом как бы, взяли быстрый выход начал получаться. Хотя я вам говорю, что на таких играх действительно надо учиться. Вот. Ну и опять же говорю, очень хорошее сопротивление и единоборство было очень много. Поэтому нашим молодым футболистам надо действительно прогрессировать в этом плане. Вот. Ну и опять же говорю, хорошо, что хорошо все заканчивается. В общем-то, нужный момент нас выручил вратарь, поэтому э, завоевали, как в копилку положили три очка. Поэтому мы благодарен команде, что все-таки она как бы тяжело ни было, вот, она смогла добиться положительного результата. Через психологическую устойчивость и полезность ну, в общем мы можем двигаться, наверное, потом вперед. Юрий Николаевич, первый вопрос, как вы как тренер оцениваете процент брака в действиях команды в комплексе и второй вопрос, Сколько безболезненно вы планировали пережить, ну скажем, то временную потерю Богачева, насколько вы довольны героев, так и вот без него? Очень на сегодня, я вам скажу, сегодняшний матч очень высокий, коэффициент брака был просто потрясающий. Опять я говорю, соперник, наверное, то же самое нас просматривал. Сейчас э, в нашей команде, так сказать, чуть-чуть внимание повышенное. Вот, поэтому, наверное, люди смотрят, э, уделяют внимание, и ну, приходится, что нам самим надо совершенствовать себя и выходить на более высокий уровень. И именно этот матч он действительно показал, что в каком направлении нам надо будет двигаться. Ну и по атаке, естественно, Дима Богачев у нас очень ценный игрок для нашей команды. Вот. Он напряжение всегда держит оборону соперника, плюс создают такое, знаете, силовое давление. Вот. И, конечно, работоспособность у него высочайшая. Поэтому нам его сегодня не хватило. Хотя я вам говорю, что первый тайм очень неплохо выглядел Ермаченко, опять же, говорю, моментами просто колоссальная хорошая взрывная стартовая скорость. Некоторые фрагменты очень действительно заслуживали внимания. Но Саша у нас очень много пропустил, он только в течение сезона начинает набирать свои лучшие кондиции. Я думаю, у него все впереди. В общем-то, ну а по Димке Богачеву, я вам скажу, не хватает, по-моему, не хватает следующий матч мы славу по потеряли восьмое предупреждение средняя линия поэтому да, молодежь наша к сожалению пока ну не дотягивает этому. хотя они стремятся поэтому мы им даем чтобы они в общем-то прибавляли в этом плане выпускаем, даем шанс сегодня был шанс у Сулеймана отличиться, к сожалению не реализовал момент поэтому ничего придем к этому придем. Потеря поднебенного существенным образом на стилистику непосредственно игры повлияет, тем более с таким соперником, как Ну, вы знаете, у нас такой стиль игры, что, конечно, да. все решает индивидуальности на футбольном поле, но середине как бы будет не хватать, мы постараемся, в общем найти а, хорошее как бы, предложение из а, того состава, что у нас на сегодняшний день остался. Будем думать. Будем думать. Ирина Николаевна, скажите, пожалуйста, я не могу картинку, которую поставили конкретно, в лотерею, в шикарный, в шикарный Конкретно. По какую поставили? По линиям, по линиям. По линиям. Ну, я вам сразу скажу, что мы посмотрим матч, оценим технико-тактические действия, и потом мы, в общем-то, поставим оценку. Ну, а если без, так сказать, беглый так, взгляд, то я вам скажу, что они на ноль сегодня сыграли, поэтому это уже хорошо. Опять говорю, у нас не вратарь, линия обороны, средняя линия и атака. У нас команда. У нас команда. Поэтому я вам говорю, команда отвечает за результат. Вместе с премьерским составом. В данной ситуации, если же команда сыграла, так и похотели. Что в данной ситуации? Обороняться или атаковать? Мы, Мы забыли, вы видели да. начало тайма первого, наверное, обратили внимание, что очень высокий прессинг был, плюс задача была быстрый гол забить. И хотели также продолжать. Я же вам говорю, соперники очень внимательно за нами смотрят, наверное. Поэтому я рад за ребят, что на них обращают внимание. Вот. Наша задача развиваться и еще Это темнее становиться.